Говорят, насморк – обычная простуда. Тогда почему он никак не проходит и возвращается снова и снова? То если вы лечитесь неправильно, а может вообще не от того. Вот, например, лечите кашель, а надо сердце. Звучит фантастически, но некоторые виды кашля, которые мы принимаем за осеннюю простуду, действительно указывают на сердечно-сосудистые заболевания, а постоянно заложенный или текущий нос – нередко признак серьезных проблем со здоровьем, о которых вы не знаете. Давайте разберемся, почему вы чихаете и кашляете, и чем это лечится. Сегодня вы узнаете, о чем говорит слизь в носу и горле, как лечить затянувшийся насморк, почему препараты от насморка опасны, как избавиться от заложенности за 2 минуты, кто и зачем мажет нос нафталином, и зачем говорить ку-ку при насморке, какие ошибки приводят к хроническим заболеваниям носа и горла, чем полоскать горло от слизи и чем лечить насморк, чтобы он прошел за день. Также узнаете о неожиданном варианте лечения насморка картофелем. А медицинский эксперт эксклюзивно для нашего канала расскажет о том, когда насморк говорит о серьезных проблемах со здоровьем и даст рекомендации, которые вы не услышите на приеме у терапевта. Не надо быть врачом, чтобы понять, с возрастом иммунная система ослабевает из-за естественного старения, хронических заболеваний, побочных эффектов лекарств и малоподвижного образа жизни. Пожилые люди более уязвимы к болезням. Это факт. Но давайте разберемся, что делать, чтобы наша уязвимость, особенно в холодное время года, не превратила обычный насморк в затянувшийся инфекционный процесс. Ведь слизь в носу или горле – идеальная среда для размножения бактерий и вирусов, проникающих в дыхательные пути, желудок и кишечник и вызывающих инфекции. А откуда она берется? И сколько слизи это нормально? А сколько уже проблема? О чем говорит слизь в носу и горле? Я узнал, что у здоровых людей за сутки образуется примерно от половины стакана до 2 литров слизи. 2 литров? Зачем нам столько? Мы дышим, и воздух, который проходит через нос, увлажняется с помощью этой слизи. Для увлажнения вдыхаемого воздуха тратится примерно 3/4 или 75% слизи, а остальная часть нужна, чтобы захватывать пыль, микробы и другие мелкие частицы, которые могут попасть в наши дыхательные пути. Слизь ловит весь этот ненужный мусор. Стой, видео дальше не пойдет, пока ты не подпишешься и не поставишь лайк. Да-да, именно ты. Жми подписку, ставь лайк, я жду. Все, молодец, теперь можно смотреть дальше, а волоски помогают вытолкнуть их наружу, чтобы мы их удалили, например, при чихании или откашливании. В общем-то, слизь в носу, даже в большом, как вам кажется, количестве, это нормально, а постоянная слизь в горле часто бывает у пожилых людей. Вспомните, возможно, и вы утром откашливаетесь, сплевывая сгустки слизи, которая стекает по задней стенке глотки. Откуда она? Смотрите, так бывает, если имеет место воспалительный процесс в полости носа или в придаточных пазухах. Обычно такое воспаление вызывается микробами и вирусами, и стандартно терапевт назначает прием противовирусных препаратов. А надо ли? Спросим у эксперта. Мы рады познакомить вас с лор, врачом высшей категории, Ольгой Александровной Положук. Принято считать, что при простуде надо сразу пить противовирусные препараты. Не надо. Вирусов, которые вызывают простуду, более 200 видов. Противовирусные на большинство из них не действуют, только на печень дополнительная нагрузка. Дайте иммунной системе самой справиться с вирусом. У нее достаточно для этого сил, поверьте, просто помогите ей. Оставайтесь дома, пейте воду без фанатизма, приоткройте окно, чтобы было прохладно и воздух был свежим. Промывайте нос солевым раствором
для удаления вирусов и пыли со слизистой носа и улучшения работы иммунной системы. Если у вас высокая температура тела, вызывайте на дом врача. Пить противовирусные, не зная, какой именно вирус повредил ваше здоровье, все равно, что бить из пушки по воробьям. Тем более, что причиной насморка, боли в горле и слизи могут быть не вирусы, а бактерии. Считается, что цвет слизи зависит от инфекции. Зеленая указывает на бактериальную инфекцию, а желтая на вирусную. Но, как говорят врачи, это не точно. Цвет слизи, ее плотность, запах и количество могут меняться. Дело в том, что некоторые продукты с вашего стола провоцируют образование слизи и влияют на ее вид. Эти продукты так и называют слизеобразующие, и если у вас слизь постоянно собирается в горле, желательно их исключить. Это в первую очередь молочные продукты и крупы. Все кроме гречки. Есть много других продуктов, которые образуют слизь, и мы сделали для вас, как всегда, полезную подсказку о них, которая ждет вас в нашем телеграм-канале. Ссылка будет в описании. Попробуйте убрать эти продукты хотя бы недели на 2, и вы заметите, что слизи в носу и горле станет меньше. Но полностью избавиться от нее не получится, да и не нужно. Напомню, что слизь защищает нас от бактерий и вирусов, помогает пище двигаться по кишечнику, защищает желудок от кислоты. Слизь состоит в основном из воды и полезных веществ, включая антибиотик, лизоцим, который вырабатывает наш организм. Поэтому слизь в носу, еще раз повторю, это совершенно нормально, если не сопровождается отеком и заложенностью носа. И у меня к вам вопрос. Что вы делаете, когда нос заложен и забит полностью? Промываете нос или капаете сосудосуживающее? Пишите в комментариях, а я расскажу, какие ошибки в лечении допускает каждый третий. Обычно люди промывают нос и полощут горло, и это действительно самое простое, чем можно помочь при насморке и кашле. Но именно полоскание и промывание чаще всего и вредят. Проверьте себя, а вдруг и вы допускаете эти ошибки. Ошибка первая. Спиртовые растворы. Не стоит использовать для полоскания горла и промывания носа спиртовые растворы. Даже если вам кажется, что спирт действует как антисептик и убивает микробы и вирусы. Любые спиртовые растворы, как огонь, для нежной слизистой оболочки. Вместо того, чтобы помочь, они жгут и пересушивают слизистую горла и носа, даже в разбавленном виде. Ошибка вторая. Полоскание и промывание без симптомов, так сказать, для профилактики. Если нет першения или сухости, боли или жжения в горле, то не надо его полоскать на всякий случай. В нашем организме есть защитные механизмы и полезные бактерии, которые помогают поддерживать здоровье. В горле и носу своя микрофлора, то есть набор микроорганизмов, которые живут там и помогают бороться с инфекциями. Если полоскать горло для профилактики и промывать нос после каждого чиха, или того хуже, использовать лекарства без необходимости, нарушается баланс микрофлоры. Вы просто смываете полезных помощников и открываете путь к бактериям и вирусам. Промывать и полоскать для профилактики не рекомендуется. А вот если появились симптомы, можно действовать. Хотя подождите, вы уверены, что знаете, как правильно промывать нос? Йоги практикуют метод промывания носа с красивым названием «жаланети». По сути, это обычная промывка носа с помощью соленой воды. И не надо быть йогом и знать особые секреты, чтобы с этим справиться. Итак, рассказываю технику выполнения процедуры для пожилых людей. Добавьте 1 чайную ложку морской соли на литр воды. Хорошо растворите. Соленая вода должна быть теплой, как и ваше тело, не горячее, не холоднее. Стоп! А почему промывают соленой, а не обычной водой? Знаете? Ну, во-первых, соленая вода
помогает лучше увлажнить нос и снять отек. А во-вторых, у соленой воды более высокое осмотическое давление, чем у простой. Говоря проще, из-за соли она не проникает в кровеносные сосуды и ткани носа так легко, как простая вода. Скажу больше, если вы попробуете промывать нос обычной водой, то можете почувствовать дискомфорт или даже боль. Итак, наберите соленую воду в клизму или шприц без иглы, наклоните голову на бок, вставьте конец клизмы или шприца в носовой ход, который находится сверху, и аккуратно, мягко и не спеша выдавите воду. Все просто, но есть один нюанс. Чтобы вода вместе со всем, что она вымывает, не затекала в глотку, надо создать замкнутую систему. Для этого во время промывания произносит ку-ку, как бы забавно это ни звучало. При слоге ку естественным образом поднимается мягкое небо, закрывая проход из носа в глотку. А теперь, внимание, важная информация. Нельзя промывать нос, если слизистая пересушена. Соль высушит ее еще больше. Если вы чувствуете, что горло саднит и першит, а нос внутри как пустыня сахара, откладываем соленую воду в сторону. Ведь сухая слизистая – одна из причин, по которой одни болеют часто, а другие нет. Почему одни пожилые болеют насморком каждый сезон, а другие нет? Болеть острым насморком или простудой один раз в сезон – это окей. Кто-то болеет чаще, кто-то реже. И в первую очередь это связано с иммунитетом в носу. Когда слизистая достаточно влажная, то местный иммунитет хорошо работает. Уничтожает вирусы на поверхности слизистой оболочки полости носа и не дает проникнуть им в организм вглубь. И таким образом вызывает симптомы насморк, заложенность носа, бой в горле и другие. Теперь вы знаете, как правильно промывать нос, и вам известны главные ошибки в лечении. Впереди нас ждут народные рецепты и советы медицинского эксперта. Но сначала скажите, вы хорошо спите ночью? Напишите в комментариях, сколько часов вы спите, хорошо ли высыпаетесь. Оказывается, люди, которые спят меньше 6 часов в сутки, 4 раза чаще заболевают простудой и страдают от насморка по сравнению с теми, кто спит 7-8 часов. Сон – основа здоровья. На нашем канале есть видео про бессонницу, где мы рассказываем, как восстановить полноценный ночной сон. Посмотрите на досуге. А сейчас разберемся, как лечить затянувшийся насморк. И первый вопрос. Почему вообще насморк может быть круглый год? Многолетний насморк чаще всего связан с аллергией и сосудами. Здесь две новости: плохая и хорошая. Плохая, что влияние аллергии и сосудов нельзя убрать на 100%. Хорошая, что насморк можно уменьшить, научиться с ним жить. Самое простое, что можно сделать дома, это исключить контакт с аллергеном, промывать нос солевым раствором и много гулять. А что обычно предлагают терапевты для лечения затяжного насморка? Это знакомая с детства оксалиновая мазь. Считается, что она помогает и при обычном насморке, и при гриппе, потому что содержит вещество, которое борется с вирусами. Слизистую часто называют воротами инфекции. Так вот, мазь закрывает эти ворота. Она создает внутри носа защитный слой, который мешает вирусам проникать в организм. Это помогает предотвратить инфекцию и уменьшает симптомы насморка. Но почему она так действует и действует ли? Разработано средство еще в 70-е годы прошлого века, и я узнал, что в основе этой мази обычный вазелин, а один из компонентов, внимание, нафталин. Да-да, тот самый, которым моль отпугивает. И вот еще что интересно. Клинических испытаний этой мази нет, поэтому нельзя считать, что это она обладает доказанной эффективностью. Поэтому выбор мазать ею слизистые или предпочесть другие средства за вами. Чем ее заменить? Я узнал, какие природные средства также создают на слизистой носа
защитный барьер. И это мед. Его применяли для лечения насморка еще в древности. Ведь мед – это известное противовирусное, бактерицидное, противовоспалительное и восстанавливающее средство. Особенно хорошо помогает майский мед липовый и гречишный. Скрутите из ваты в меру жесткие жгутики, пропитайте медом и вставьте в носовые проходы. Держать 30 минут. Если ваша слизистая очень раздражена, то выдержать 30 минут сложно из-за возможного жжения. В этом случае советуем вам капать в нос медовые капли. Готовить их просто. Берете ложку меда, разбавляете в ложке воды и закапываете пипеткой по 3-5 капель в один носовой проход трижды в день. В случае, если насморк сильно запущен, рекомендуем усилить эффект меда с помощью алоэ. Алоэ, кстати, может заменить оксалиновую мазь и использоваться как средство профилактики в сезон простуд. Сок алоэ создает на слизистой хороший барьерный слой. Ну а для лечения насморка берем пол чайной ложки меда, пол чайной ложки кипяченой воды и 1 чайную ложку сока алоэ. Смешиваем и капаем. Мед с алоэ отлично справляются с заложенным носом, но есть нюанс, даже 2. Мед нельзя использовать при аллергическом насморке и гнойных выделениях из носа, а также ни мед, ни алоэ не поможет, если заложенность носа вызвали медикаменты, а такие бывают. Я о сосудосуживающих препаратах. В каплях, которые облегчают дыхание, оказывается, можно попасть в серьезную зависимость от них, если использовать долго. Одна моя знакомая использовала подобные капли и в какой-то момент поняла, что не может без них обойтись. Без них нос не дышал. Стоило прекратить прием, и заложенность носа усиливалась. Полгода потребовалось ей, чтобы вернуть себе нормальное дыхание носом. А для привыкания достаточно нескольких дней. Как правильно использовать капли в нос, чтобы не вызывать привыкания, и что делать, если уже привыкли? Главное правило применения сосудосуживающих капель – пользоваться ими не более 70 дней подряд. Тогда все у вас будет хорошо, и никакого привыкания не будет. А если вы уже привыкли, то вот некоторые советы, которые помогут вам от них отказаться. Капайте капли в детской дозировке. Брызгайте в ту половину носа, которая хуже дышит в данный момент. Промывайте нос слабосолевым раствором. Брызгайте в нос интраназальные гормоны, которые обычно выписывает врач. Примерно 1-2 месяца. Не только сосудосуживающие капли вызывают медикаментозную заложенность носа, но и другие препараты. Давайте узнаем, какие, и проверим свою аптечку. Заложенность носа – один из возможных побочных эффектов, который бывает у антидепрессантов и гормональных препаратов. Некоторые лекарства, используемые для лечения сердечно-сосудистых заболеваний, тоже вызывают заложенность носа. Так что, если вас измучил затяжной насморк и заложенность без очевидных для простуды причин, перечитайте на досуге инструкцию к лекарствам. Кстати, о лекарствах. Мы готовим для вас выпуск о печени, из которого вы узнаете о токсичных лекарствах и научитесь их узнавать. А чтобы не пропустить новый выпуск с полезными советами, надо включить все уведомления от нашего канала. Это просто. Подпишитесь и нажмите на колокольчик, выбрав настройку «Все», а мы продолжаем. А прямо сейчас вас ждет неожиданный вариант лечения насморка картофелем и ответ на вопрос, как избавиться от заложенности носа за 2 минуты. Вы удивитесь, но обычный картофель помогает при насморке. Я имею в виду не вариант подышать над вареной картошкой. Вдыхание пара от вареной картошки при кашле и насморке, кстати, не лучшая идея. На самом деле это может сделать только хуже. Горячий пар способен вызвать ожог и отек слизистой или даже спазм бронхов. А людям с сердечно-сосудистыми проблемами, гипертоникам и тем, кто перенес инфаркт или инсульт,
Врачи категорически запрещают такие способы лечения. Как иначе использовать картофель при заложенности носа? Рассказываю. Нарежьте тонкими ломтиками или натрите на большой терке сырой картофель. Положите на лоб и переносицу на 15-20 минут. Повторяйте процедуру 2-3 раза в день. Как думаете, поможет? Пишите в комментарии. Лично у меня некоторые сомнения закрадываются. С одной стороны, картофель содержит витамин С и калий, которые помогают уменьшить отек слизистой. С другой стороны, их применение снаружи вызывает больше вопросов, чем ответов. Давайте спросим у нашего эксперта, помогают ли такие способы при насморке и насколько эффективны народные методы лечения по сравнению с аптечными. Интуитивно люди прикладывали теплый картофель или яйцо, колбу и переносица. В ответ на тепло кровь приливает к носу, месту воспаления. Вместе с кровью приходят иммунные факторы и усиливается ответ на вирусную атаку. Воспаление уменьшается, но есть опасность перестараться и обжечь кожу лица. Также нельзя греть нос и область пазух после 3-4 дня простуды, потому что возрастает риск развития гнойного воспаления пазух, а гной же может пойти дальше в голову. Также паровые ингаляции могут вызвать ожог дыхательных путей, а ингаляции с травами аллергию, а это уже серьезное повреждение с лечением в стационаре. Кроме того, нет таких научных исследований, которые бы подтвердили обязательное использование подобных средств для лечения простуды. Ну а я вам расскажу, как снимают отечность китайцы. На это потребуется всего 2 минуты. Смотрите, если мягко в течение минуты-двух нажимать на точку между бровями над переносицей, то нос начнет дышать. Также может снизиться давление и уйти головная боль. Я разобрался, в чем секрет этого точечного массажа. Оказывается, когда мы нажимаем на эту точку, мы стимулируем кровообращение в этой зоне и расслабляем мышцы лица. Это помогает открыть носовые проходы, что и облегчает дыхание. Считается, что точечный массаж – доступный и простой способ помочь себе в повседневной жизни. А если вы после такого точечного массажа не заметили никаких улучшений, значит, ваша проблема серьезнее, чем вы думали. Но и с ней можно разобраться. Главное – комплексный подход. И первое правило в таком подходе – укрепление местного иммунитета. Чем крепче иммунитет, тем меньше мы болеем. И это касается не только насморка, а значит, лучше себя чувствуем и активнее живем. Для крепкого иммунитета в нашем серебряном возрасте необходим витамин D. Это секретное оружие влияет на иммунную систему и помогает сохранить активность и здоровье на долгие годы, защищая также и от насморка. Для профилактики насморка витамин D можно получить, чаще бывая на солнце. Можно сказать, что солнечные лучи – источник этого витамина, ведь наша кожа сама производит его под воздействием ультрафиолета. Зимой получить нужный нам витамин можно из пищи. Он содержится в яичных желтках, говяжьей печени, сардинах, селедке и другой жирной рыбе, вернее, в рыбьем жире. В сутки пожилому человеку нужно примерно от 600 до 800 международных единиц витамина D. Для этого надо съесть примерно 20 желтков. Многовато, конечно, а учитывая наличие в желтках холестерина, еще и не полезно. Но можно получить витамин D из дополнительных источников, только перед приемом, конечно, следует проконсультироваться с врачом. Как еще можно избавиться от насморка? Вы не поверите. Насморк боится ферментированных продуктов. Я и сам не верил, пока не узнал про недавнее исследование. Оно показало, что регулярное употребление ферментированных продуктов, таких как любимая многими квашеная капуста, снижает риск простуды у пожилых людей на 25%. А еще интересно, что наличие собаки в доме
доказано снижает риск простуды на 30%. Как такое возможно? Ну, посудите сами, владельцы собак более активны. Они выходят на улицу, чтобы прогулять питомца. К тому же общение с животными, как известно, уменьшает стресс. Вот вам и повышение иммунитета. А давайте проведем свое исследование. Напишите в комментариях, есть ли у вас собака, и как часто у вас бывает насморк, слизь или кашель в осенне-зимний период. Кстати, о кашле. У многих пожилых людей в холодное время года без температуры и иных симптомов болезни появляется кашель. Он может быть как сухим, так и влажным, и может выступать как защитным механизмом, а может указывать на серьезные проблемы со здоровьем. Например, такие как застойная сердечная недостаточность. Это такое состояние, когда сердце не может эффективно перекачивать кровь. В результате в легких скапливается жидкость, что и вызывает кашель. Такой кашель обычно появляется при физической нагрузке и часто усиливается, когда человек лежит. Так что кашель может быть серьезным поводом для визита к кардиологу. Наш эксперт объяснила, когда нужно обратить внимание на кашель. Если на фоне простуды начинается кашель с зеленой мокротой, нужно обратиться к врачу. Люди с хроническим бронхитом и другими болезнями легких должны быть особенно внимательны к своему состоянию, чтобы вовремя обратиться к врачу, получить лечение и не довести до осложнений, таких как пневмония или более серьезные проблемы. Ну а если ваш кашель вызван першением в горле, например, из-за простуды, то справиться с ним можно народными способами. Какие народные способы избавят от кашля? На помощь опять приходит мед. Приготовьте медовый сироп против кашля. Берем стакан меда, вмешиваем в него 5 ложек оливкового масла первого отжима и 4 столовых ложки лимонного сока. Медленно рассасываем 1 чайную ложку сиропа 3 раза в день. От кашля и слизи в горле можно полоскать горло шалфеем. Заварите 1 столовую ложку сухого шалфея в стакане кипятка. Настаивайте 30 минут, процедите, полощите горло 4-5 раз в день. А еще от кашля рекомендуют и ноги парить. Но подходит ли такой способ лечения пожилым людям, я решил уточнить у эксперта. Если вы замерзли и хотите погреться, парить ноги можно, но осторожно, потому что есть риск обжечь кожу мед. А как известно, у пожилых людей есть проблема с оживлением ран. Лучше и безопаснее одеть теплые шерстяные носки и залезть под одеяло. Так вы точно согреетесь и меньше риск получить проблемы. Эксперты канала «Здоровье и долголетие» всегда на вашей стороне. И сейчас типичный случай из практики нашего врача. Ко мне обратилась женщина 65 лет, которую беспокоил постоянный насморк. Начинает есть теплую пищу, течет водичка из носа, выходит на холод на улицу или заходит в помещение с кондиционером, опять подтекает. В таком случае нужно исключить аллергию и воспаление в пазухах носа. Если все нормально, то проблемы в сосудах. Это называется вазомоторный ринит. Вазососуды, моторные движения, ринит процесс носу. По-русски насморк связан с сужением и расширением сосудов носа, поэтому тренируем сосуды. Я назначила женщине промывание носа слабосолевым раствором. Солевой раствор улучшает работу слизистой и тонус сосудов носа, и выделения меньше. Вообще наука не стоит на месте. И последние исследования предлагают новые методы лечения и профилактики простуды. Например, прием пробиотиков живых микроорганизмов, которые населяют наш кишечник. Доказано, что пробиотики могут снизить риск простуды на 27% у людей старше 55 лет. Это довольно полезное открытие, ведь с помощью пробиотиков вы можете поддерживать иммунную систему в хорошей форме, а значит организм будет лучше справляться с вирусами. И самое приятное, что пробиотики доступны всем. Их содержат многими любимый йогурт, кефир
и другие кисломолочные продукты. А еще помогает в укреплении иммунитета, хорошее расположение духа. Да-да, наши положительные эмоции помогают в выработке антител и активации клеток иммунной системы. Поэтому позитивный настрой на жизнь, особенно в пожилом возрасте, можно назвать волшебной таблеткой от многих болезней. Попробуйте и вы. Найдите клуб по интересам или сообщество, посещайте культурные мероприятия, общайтесь с единомышленниками в социальных сетях и реальной жизни. Кажется невероятным, но даже 15-минутный разговор по телефону с близкими может укрепить ваш иммунитет, подарив положительные эмоции. Мы желаем вам активного долголетия без болезней. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк, если это видео вам понравилось. На этом все. Здоровья и долголетия вам!